Получится показать вам более чистой, относительно чистой комнате то, как мы сделали камин. Камин отделан камнем. Это известняк, очень мне понравился, очень красивый, очень домашний, уютный камень. Вот, сейчас я более точно и качественно покажу вам со всех сторон этот камень. В отделке присутствуют элементы деревянные из осветленного дерева. Здесь также элементы присутствуют: кирпич, известняк, керамогранит. Ну и естественно это художественная роспись с лепкой. В общем, получился интересный камин. И если есть желание, мы можем повторить.